О, привет! Ты как раз вовремя. У нас сегодня будет небольшой обзор новинок от Везувия, ПК-05 и ПК-05 Призматик. Данная печь изготовлена из особо прочной стали. Наиболее термонагруженные участки выполнены из нержавеющей стали марки IC430. Печь способна обогреть помещение объемом до 200 кубических метров. Теперь заглянем внутрь топки. Детали из шамота защищают боковые стенки и дно топки от тепловой нагрузки. Во время топки шамот накапливает в себе большое количество тепла, а затем постепенно выдает его в окружающее пространство. Благодаря удобной горизонтальной проекции дрова можно класть как вдоль, так и поперек. Длина дров до 45 сантиметров. На дне топочной камеры размещен чугунный колосник, через который подается воздух для горения. Над передним краем пламенегасителя размещен П-образный профиль. Он дополнительно защищает самый загруженный участок от воздействия высокой температуры. Здесь расположен канал для подачи воздуха на вторичный дождь, а низ топки спереди оснащен ограничительной панелью, которая предотвращает выпадение дров и раскаленных углей. А тут у нас замаскирована варочная поверхность. Здесь вы можете приготовить что-нибудь вкусненькое для себя и своих близких, ну или просто разогреть. Снаружи печь облицована керамической плиткой. Для ускорения движения воздуха и быстрого прогрева помещения между корпусом и облицовкой расположены щелевидные конвекционные каналы. Верхнюю и нижнюю систему подачи воздуха, снизу в поддувальное пространство, сверху на внутреннюю поверхность стекла. Диаметр дымохода 150 мм. У модели Призматик выход дымохода сзади, а у просто ПК-05 можно выбрать самому, либо вертикальный, либо горизонтальный. Ну вот и все, мой небольшой обзор окончен. Я желаю вам всего доброго.